С 26 августа в Томской области началась охота на водоплавающую болотно-луговую, полевую, степную дичь. Первые охотники начали заезжать в угодья еще с вечера накануне охоты. А с утра 26 августа на территориях промысловых участков вели работу специальные группы, в числе которых сотрудники надзирательных и контролирующих органов. На территории района проходили оперативно-рейдовые мероприятия. Работало 3 группы в районе, включая, что я ездил. Это у нас луга Зырянские отрабатывались, они с реки. Ездила группа, ездили наземно, так скажем, передвигались группа в район Сергеева-Комсомольска. Результатов работа ежегодная ведется, результаты, так скажем, достаточно радуют, потому что на сегодняшний день у нас в пятницу, и обычно охотники начинали уже стрелять в пятницу, в субботу разрешается только охота. На сегодняшний день, так скажем, довольно-таки утешительно, и уже и люди не жалуются, что раньше времени начинают стрелять. Да, бывали какие-то единичные где-то выстрелы, но не так уже народ начинает нарушать. Оператор нашей студии телевещания принял участие в рейде с одной из таких групп в направлении Комсомольска. В составе работали сотрудники отдела полиции, отделения лицензионно-разрешительной работы Управления Федеральной службы войск Национальной гвардии России по Томской области, а также государственный инспектор по маломерным судам ГИМС. Мы воочию увидели, что местные охотники, а также гости нашего района цивилизованно осуществляют добычу птицы. Кроме того, не было выявлено фактов браконьерства. Таких грубых нарушений нету в плане того, что без разрешения, без путевки охотники. Все охотники имели на руках разрешение. Передвижная охота, на транспортных средствах не было передвижной охоты. Ходить как таковой в осенний период времени можно с расчехленным охотничьим оружием. И грубых нарушений в данное открытие не было выявлено. По правилам охоты запрещается только передвижение на механическом транспортном средстве с расчехленным охотничьим оружием. Находиться в лагере с расчехленным оружием можно, то есть у охотника, так скажем, он разбитый лагерь, стоит оружие, единственное, что оно только должно быть не заряженное. Подходя к лагерю, стану, к населенному пункту куда-то, не менее чем за 200 метров, насколько я помню, в правилах охоты, должно быть оружие разряжено. Сотрудникам полиции был составлен протокол именно по факту. Оружие, находившееся в лагере, оказалось заряженным. Но, как уже было сказано выше, это, пожалуй, одно из немногих нарушений, которые были зафиксированы в первые дни открытия летней-осенней охоты. На сегодняшний день у нас открыта охота на бурого медведя. Она была открыта с 1 августа по 31 ноября она будет открыта. Сейчас открылась охота на водоплавающую. Она с 26 по 30 октября. И будет открыта охота уже в ближайшее время, это уже, грубо сказать, 2 недели. Это будет открыта охота на боровую дичь, которая будет продолжаться до 28 февраля. С 1 сентября будет открыта охота на реву, это на самцов-быков. Но у нас эта охота, так скажем, мало распространенная, там небольшое количество лицензий на район. Будет охота открыта на барсука, тоже ограниченное количество, не ограниченное количество, но мало людей, кто занимается этими охотами. А самые такие охоты, это будет открыто с 15 сентября. Кроме того, с 1 по 14 сентября 2017 года разрешена охота на зайца-беляка и лисицу с гончими и борзыми собаками без охотничьего огнестрельного оружия. Определены нормы добычи охотничьих ресурсов, в отношении которых не устанавливается лимит добычи на территории Томской области в период летней, осенней и зимней охоты 2017-2018 года. Серая ворона без ограничения. Глухарь, заяц-беляк, гусь по 2 особи в сутки на одного охотника. Тетерев, куропатка 3 особи, рябчик, болотно-луговая дичь, утка, перепел 5 особей в сутки на одного охотника.